Я стояла в метро, сжимая телефон, когда услышала знакомый голос. «Где машина?» Я обернулась, отец. В старом пальто, с уставшими глазами, но все такой же прямой спиной. Я не видела его почти год. После свадьбы он не одобрял мой выбор, а я, обиженная и упрямая, решила доказать, что справлюсь сама. Справилась, так, что теперь стояла перед ним, вцепившись в сумку, как в спасательный круг. «Какая машина, пап?» Выдохнула я. Он посмотрел на меня так, словно я сказала что-то нелепое. «Та, что я тебе подарил. Белая, с царапиной на бампере. Ты всегда парковалась криво». Мне стало холодно, хотя в метро было душно. «Ее больше нет», – прошептала я. Он не спросил, почему. Просто кивнул. «Пойдем», – сказал он. «Тут не место для разговоров». Мы вышли на улицу. Снег хрустел под ногами. Я молчала, не зная, с чего начать. Как объяснить, что я сама все позволила? Что терпела, улыбалась, убеждала себя, что это временно. Мы зашли в маленькую кофейню. Он заказал себе черный, мне латте, как в детстве, когда я простужалась. «Рассказывай», — сказал он спокойно. И я рассказала. Про мужа. Про его постоянное «ты же женщина, ты должна». Про свекровь, которая считала меня временным приложением к сыну. Про то, как сначала это были мелочи, отдать карту, не спорить, продать мои серьги, потому что лежали без дела. А потом угрозы. Манипуляции. Шантаж. Они сказали, что если я не подпишу бумаги, они выложат видео, я запнулась. Ложные, смонтированные. Но кто будет разбираться? Отец молчал. Сжимал чашку так, что побелели костяшки. «А машина?» Тихо спросил он. Муж продал ее. Сказал, что она все равно семейная. Отец поставил чашку на стол. «Ты кое-чего обо мне не знаешь», — произнес он. Я посмотрела на него. Он вдруг показался мне другим. Не просто моим папой, который учил меня кататься на велосипеде и носил на плечах. В его взгляде было что-то твердое. «Когда ты была маленькой, я работал не только инженером», — сказал он. Это была легенда для соседей. Я нервно усмехнулась. «Пап, это не время для шуток». «Я не шучу». Он наклонился ко мне. Я работал в службе, которая занималась экономическими преступлениями. В том числе рейдерством, вымогательством, подставами. Я почувствовала, как внутри что-то щелкнуло. «Ты что?» Ушел давно. Но связи остались. И навыки тоже. Он посмотрел на меня так, как никогда раньше, не как на дочь, а как на человека, которому нужна защита. «Ты думаешь, они первые, кто пытается отжать имущество и запугать?» Спросил он. Мне стало не по себе. «Пап, я не хочу, чтобы ты влезал. Они опасные». Он улыбнулся. Впервые за весь разговор. Вот именно поэтому я и влезу. Мы вышли из кафе, и я вдруг почувствовала, что не одна. Но вместе с облегчением пришел страх. «Что ты собираешься делать?» «Сначала понять, с кем мы имеем дело», — сказал он. «А потом вернуть твое». «Все». «Все», — подтвердил он. Вечером я сидела у него на кухне. В той самой, где когда-то делала уроки. Он достал старый ноутбук, подключил какие-то внешние диски. «Ты все еще помнишь пароли?» Спросила я. Некоторые вещи не забываются. На экране появлялись файлы, таблицы, схемы. Он быстро печатал, как будто годы не прошли. «Твой муж работает в логистике», — уточнил он. «Да». «А его мать — бухгалтер». Я кивнула. «Интересно», — пробормотал он. Я смотрела на него, и во мне боролись два чувства — надежда и вина. «Пап, я сама виновата.
Я позволила. Он резко развернулся. Нет. Ты доверяла. Это не преступление. Я сглотнула. А если они узнают, что ты что-то копаешь? Пусть, сказал он. Иногда людям полезно узнать, что не все готовы быть жертвами. Он закрыл ноутбук. Сегодня ты останешься у меня. Они будут звонить. Я знаю. Он протянул мне старый кнопочный телефон. Вставь туда симку. Смартфон пока убери. Я хотела возразить, но не стала. Ночью я почти не спала. Мне снились разговоры, крики, бумаги с печатями. Утром я проснулась от запаха яичницы. «Доброе утро», — сказал отец. «Начнем». «С чего?» «С их слабостей». Я сидела, пила кофе, и вдруг поняла, я больше не та, что вчера плакала в метро. «Пап, ты правда сможешь?» Он посмотрел на меня внимательно. Я не всегда был хорошим отцом. Но защитником был. И в этот момент мне стало по-настоящему страшно за них. Если хочешь, я продолжу часть 2. Там начнется настоящий психологический и юридический разнос, тайны мужа, двойная игра свекрови и неожиданный поворот про отца, улыбающейся рожица с рожками. Утро началось с тишины. Не той уютной, когда слышно, как кипит чайник, а той, что давит на уши. Отец сидел за столом, листая распечатки. Я не знала, откуда они взялись, он ничего не печатал ночью, но перед ним лежала стопка бумаг с пометками, стрелками, датами. «Ты спала?» — спросил он, не поднимая глаз. «Немного. Этого хватит». Он протянул мне лист. «Вот договор купли-продажи машины. Подпись якобы твоя». Я посмотрела. Подпись была похожа, но не моя. Слишком ровная. Я всегда писала с небольшим наклоном. Это подделка. Я знаю. Откуда ты это взял? Он, наконец, посмотрел на меня. Из базы, куда у обычных инженеров нет доступа. Мне стало не по себе. Пап, я не нарушаю закон. Я пользуюсь тем, что мне разрешили оставить. Я молчала. «Дальше», — сказал он и перевернул лист. «Квартира, где сейчас живет твоя свекровь. Формально ее. Фактически куплена на деньги, которые никогда не были задекларированы. Ты хочешь сказать?» «Я хочу сказать, что они нечисты». Телефон, который он дал мне, зазвонил. Я вздрогнула. «Не бери», — сказал он. Но это, наверное, он. Именно. Телефон продолжал вибрировать, будто пульс. Потом пришло сообщение. «Ты где?» «Нам надо поговорить». «Срочно». «Через минуту, другое». «Если ты не появишься, будут последствия». Я посмотрела на отца. «Вот и они», — сказал он спокойно. «Давление». «Я боюсь». Он наклонился ко мне. Страх нормален. Беспомощность нет. Он встал, надел куртку. «Поедем». «Куда?» «К ним». У меня похолодели ладони. «Ты с ума сошел?» «Нет». «Я иду, чтобы они не пришли сюда». Мы ехали молча. Я смотрела в окно, и каждое здание казалось потенциальным укрытием, если что-то пойдет не так. Когда мы подъехали к дому свекрови, мне стало плохо. «Я не могу», — прошептала я. «Можешь», — сказал он. «Ты просто еще не знаешь этого». Мы поднялись. Дверь открыла она. В халате, с надменной улыбкой. «А, явилась», — сказала она. «И папочку привела». Она посмотрела на отца оценивающе. «Вы, должно быть, тот самый недовольный родственник. А вы, та самая бухгалтер, которая любит чужие деньги», — спокойно ответил он. Она замерла. «Что вы себе позволяете?» «Я позволяю себе факты».
Из комнаты вышел мой муж. Его лицо изменилось, когда он увидел меня. «Ты что творишь?» – прошипел он. «Она больше ничего не творит без меня», – сказал отец. «Вы ей кто?» «Телохранитель. Я ее отец». «Ну так воспитывайте лучше». Отец улыбнулся. Воспитание заканчивается. Начинается разговор. Он достал папку. Вот распечатки ваших операций. Вот перевод денег через третьи лица. Вот поддельная подпись. Свекровь побледнела. Это все подлог. Тогда мы с радостью покажем это следователю, сказал он. Муж засмеялся, но смех был нервный. Вы думаете, нас напугаете бумажками? Нет, ответил отец. Я думаю, вас напугает правда. Он повернулся ко мне. Расскажи им. Я сглотнула. Я подаю заявление. О шантаже. О подделке документов. О незаконной продаже моего имущества. Ты не посмеешь, прошипела свекровь. Уже посмела, сказала я. Отец достал диктофон. Этот разговор записывается. Наступила тишина. «Вы хотите войны?» — спросил муж. «Вы ее уже начали», — ответил отец. Мы вышли, и только в лифте я поняла, что дрожу. «Что теперь?» — прошептала я. «Теперь они будут паниковать», — сказал он. «И делать ошибки». Ошибки не заставили себя ждать. В тот же вечер мне написала подруга свекрови. Потом дальний родственник мужа. Потом неизвестные номера. Все говорили одно и то же: давай договоримся. Зачем выносить ссор из избы? Ты же понимаешь, тебе это невыгодно. Отец только кивал. Когда тебя уговаривают, значит, боятся. Через 2 дня мы были у адвоката. Не моего, его. Она все вернет, сказал отец, положив на стол документы. Адвокат пролистал и присвистнул. Это серьезно. Я не люблю несерьезно. Я сидела и не верила, что все это происходит со мной. Вечером мне пришло сообщение от мужа. Ты пожалеешь, что? Я показала отцу. Это угроза, сказал он. Отлично. Отлично. Да. Это еще один гвоздь. Я не понимала, как он может быть таким спокойным. На 3-й день они сорвались. Свекровь приехала к отцу. Одна. «Я хочу поговорить», — сказала она. Он пригласил ее на кухню. Я сидела в комнате, но слышала все. «Вы разрушаете семью», — начала она. «Вы разрушили ее сами», — ответил он. «Она неблагодарная. Мы ее приняли. Вы ее использовали. Вы не понимаете. Я понимаю слишком хорошо». Она заплакала. «Нам всем будет хуже». «Нет», — сказал он. «Вам будет хуже. Ей лучше». Она вышла через полчаса, бледная, с дрожащими руками. «Что ты ей сказал?» — спросила я. «Правду. Через неделю мне вернули машину. С извинениями. Официальными. Еще через 3 дня подписали соглашение о возврате денег за украшения. Через месяц суд. Я сидела в зале и смотрела, как они избегают моего взгляда. Когда судья вынес решение, я не сразу поняла, что все. «Ты свободна», — сказал отец. «Я, правда». Он кивнул. Я вышла на улицу и расплакалась. «Я больше не боюсь», — сказала я. «Бойся», — ответил он. «Но не сдавайся». Я посмотрела на него. «Ты действительно не просто инженер». Он улыбнулся. «Ты действительно не просто жертва». Мы пошли по улице. Люди спешили, машины сигналили, жизнь продолжалась. «Пап», — сказала я, — «спасибо». «Ни за что».
За все. Он остановился. Я должен был быть рядом раньше. Ты здесь сейчас. Он обнял меня. Не крепко, уверенно. И впервые за долгое время я знала, они больше никогда не смогут меня сломать. Если хочешь, я могу написать эпилог, короткий, сильный, про новую жизнь, неожиданную встречу и финальный поворот «Красное сердце».